Доброе время суток. Этот портал для электрокамина был сделан своими руками. Все внешние элементы были скопированы с основной мебели. Начал, конечно, с замеров. Для сложных рисунков были сделаны шаблоны. Вертикальные элементы по бокам. Самая верхняя часть узора. Склеиваю рамочки. Сборка вертикальной колонны. Из 5 рядов фанеры склеиваем багет. Узор нижней части портала. Сборка корпуса. Все идет хорошо и по плану. Ё-моё, камин торчит чуть-чуть. Снял часть декора и вырезал переднюю часть. Выпилил новые элементы и собрал заново. Так смотрится гораздо лучше. Началась ручная покраска. Так как красится под старину, то нужно несколько слоев краски разного цвета для затирания. На остальных участках будем клеить гипсовую плитку. Швы заполняем фугой. Все лакируем. И, наконец, ставим на свое место. И заодно сделал полочку, которая прячет все провода.